Слава Господу. Я, конечно, не готовилась, но, как сестричка говорила тут, что надо свидетельствовать. У меня в жизни тоже очень много, что было, да, у меня тоже 12 детей. И так свои трудности с детьми, конечно, тоже. Я тут некоторым уже свидетельствовала это. Но был такой момент в жизни. Я по понедельникам всегда ездила на молитвенное служение. Муж мой как в рейсе был с понедельника до пятницы обычно. И дети у меня, так одни дома были. И когда я уезжала на молитвенное, как сказать, я говорю: детки, пожалуйста, не включайте там костер, не разжигайте ничего, пока мамы дома нету, чтобы ничего не случилось. Ну и поехала на молитвенное служение, возвращаюсь обратно. Они костер разожгли. И там у нас такая бензозаправка немножко была. Я говорю: тушите все сейчас, пожалуйста. Я говорю: заходите, будем молиться и спать пойдем уже. И мой сын взял в консервную дозу, набрал немножко бензина, слил. И вместо того, чтобы водой тушить, он взял, кинул. И такой вспышкой ему понравилось, он взял еще второй раз, киданул. Я это все на улице не была, не видела, потом забегает этот мой сын. Мама, прости меня, мама, прости меня. Он в таком шоке. Получилось, что на него огонь пошел, и вот сзади у него штаны были спортивные, он загорелся. Потом другой сын ему говорит: кидайся на пол, чтобы потушить. И вот так теперь у него ноги полностью сзади все были обожженные. Он понял, что это неправильно было все. Я говорю: да, сын, я тебя прощаю, конечно. Я говорю: но какие боли тебе сейчас надо проходить из-за твоего непослушания. Потом поехали в больницу, все, так ему потом делали перевязки. Там такой большой, наверное, пузырь у него на ноге сзади образовался от этого. Они в больнице взяли, потом ему прокололи, и он аж в обморок упал, что столько воды за раз потерял. Но потом пришло время, что когда ему уже стало все заживать, все знаете, когда зудить начинает, да, чесаться все начинает. Он у меня вообще так терпеливый мальчик, и когда начало это все зудиться, он ходил, не находил себе просто места уже. Мама, я уже не могу, уже смотрю, он зубы так уже: мама, не могу больше, не могу больше. Я говорю: сынок, я пойду в подвал, помолюсь Богу. Я так взывала к Богу, плакала. Поднялась наверх, я говорю: ну как, сынка? Говорит: мама, все ушло, нету ничего. Я говорю: запомни это на всю твою оставшуюся жизнь. Я говорю, что Бог тебе явил милость и мгновенно. Да, за это хочу прославить Бога. Слава Ему за все. Протяни ко мне святые руки и веди меня своим путем. Дай Твоим не помнить крест и муки, и послушным быть Тебе во всем. Дай Твоим не помнить крест и муки, и послушным быть Тебе во всем. Помоги мне за Тебя сражаться, дай, о Боже, мне Твою любовь, чтобы с нею мог я подвязаться, за друзей молиться, за врагов, чтобы с нею мог я подвязаться, за друзей молиться, за врагов. Соверши, Господь, мое желание, неразлучным быть всегда с Тобой, чтоб любви Твоей святой дыхание наполняло грудь и разум мой, чтоб любви Твоей святой дыхание наполняло грудь и разум мой. Протяни ко мне святые руки
веди меня своим путем, дай Твоим мне помнить крест и муки, и послушным быть Тебе во всем. Дай Твоим мне помнить крест и муки, и послушным быть Тебе во всем.